камина в зимний вечер, когда вьюга за окном, я зажгу резные свечи, приглашая счастье в дом. И скажу: располагайся, я ждала тебя давно. Тишины ты не пугайся, лучше выгляни в окно. Там опять зима воюет, заметает чей-то след, в небе звездочка тоскует, отдавая миру свет. Ну, а мы с тобой тихонько посидим, поговорим и под звуки вьюги звонкой миг надежды сохраним. Я забуду про заботы, про дела прошедших дней. Мне опять взгрустнулось что-то. Счастье, ты меня согрей, обними как мягкой шалью, может, легче станет мне. Но сказала счастье: жаль мне, не могу помочь тебе. Посижу я у камина и уйду под вьюги звон, и растаяла незримо, пустотой наполнив дом.